Ну, я тогда буду двигать камерой и показывать камин по ходу, да, ну, а сейчас я рада тебя приветствовать на душевных беседах у камина онлайн. Этот проект я создала, когда начался карантин, и когда поняла, что очень важно людям общаться друг с другом, да, и обмениваться душевным теплом, которого нам так не хватало в тот тяжелый период, буквально еще 2 месяца назад. Вот. И я очень рада, что сегодня ты присоединилась к нашему проекту, и думаю, что ты поделишься с очень важной, очень интересной информацией для всех тех, кто нас сегодня будет смотреть. Мы пока ждем еще присоединения гостей, да, видишь, я смотрю, пока людей нету, но мы можем с тобой еще поговорить о том, что я расскажу о том, как мы с Натальей познакомились, да? С Натальей мы увиделись впервые. Я увидела Наталью на проекте «Открой рот» у Александра Олешко. Просматривая различные видео, я просто восхитилась, Наташ, честно, твоим видео, и смотрела, и думаю, вау, как здорово, да, то есть я тебя слушала с таким упоением, прям наслаждением, думала, как замечательно бы вот познакомиться с этой женщиной. Ну, на самом деле наши мысли, они материальны, и вот сейчас мы с тобой уже знакомы, и мы фактически уже можем общаться друг с другом онлайн. Очень надеюсь, что когда-то нам все же повезет, и обстоятельства сложатся, и вся Вселенная нам даст возможность встретиться лично. Ну, а я расскажу еще, что Наталья для меня не просто удивительная женщина, она актриса, она профессиональная танцовщица, она... Ну, Наташ, я тебе, наверное, передам слово, да? Да, я расскажу с удовольствием. Ты такой невероятный человек, да, и столько у тебя заслуг, и, ну, не то чтобы регалий, какое-то слово для меня такое, но я знаю, что, наверное, кубков у тебя очень много. Вот. Да. Ну и кроме всего прочего, что нас соединило, я скажу, нас соединила это психология, да, потому что я психолог, психотерапевт, а Наташа сейчас занимается имиджевой психологией. Все, Натулечка, я передаю тебе слово и слушаю тебя с невероятным вниманием. Благодарю большое за приглашение, но прежде чем я начну, ой, уже огонь я вижу в камине, как прекрасно, как прекрасно. Тем не менее, спасибо большое за эту картинку такого тепла и огня, сразу располагает. Хочется просто, вот я ловлю себя на мысли, знаешь, что мне хочется прям перепрыгнуть через экран, и вот сесть с тобой рядом, и вот просто сидеть и беседовать вот так вот, как говорится, глаза в глаза, душа в душу. Начну с ритуальных игр, это уже просто профессионально, а насколько меня видно, насколько меня слышно. Замечательно. Тебя слышно прекрасно, качество видео замечательно, то, о чем мы переживали. Можно продолжать. Да, прекрасно. Спасибо большое. Ну, я со своей стороны хочу тебя поблагодарить в первую очередь за это приглашение, потому что в одном из твоих видео, когда я услышала, что ты проводишь такие душевные встречи возле камина, почему-то сразу вот моя душа настолько откликнулась, думаю, боже мой, ну как же это прекрасно. Мне кажется, что очень трудно найти человека, который вот не мечтает вечерком посидеть у камина, поразмышлять вот о своей жизни, побеседовать с приятным человеком. Что-то в этом есть такое и ностальгическое, и романтическое, и в то же время вот какое-то на перспективу, когда человек и обдумывает свои планы. Ну, вот это обдумывание, оно в таком спокойном, в очень душевном режиме, когда ничего не отвлекает. Ну, как говорится, нет лучше, чем смотреть, как
какие-то 3 вещи, да, на которые человек любит смотреть. Это как горит огонь, как работают другие люди и как течет вода. А вот огонь, конечно, располагает к этому. Поэтому благодарю тебя бесконечно за это приглашение. Мне очень-очень приятно сегодняшний вечер провести в такой приятной душевной обстановке. Всех приветствую, всех участниц, всех, кто будет присоединиться, кто уже присоединились. Благодарю всех девушек и женщин за то, что нашли время, за то, что изъявили желание побыть сегодня с нами и поговорить о такой интересной теме, как имидж. И причем я хотела вот не просто рассказать, ну, что такое имидж, да, по этому поводу написано тысячи, миллионы книг, видео, открой интернет, и там ты все прочитаешь, а именно подойти с такой интересной точки зрения, с креативной. Я вообще очень люблю креативить в своей жизни, я же актриса, поэтому я по ходу дела люблю импровизировать. А вот с точки зрения кулинарии, стань шеф-поваром своей жизни или имидж с точки зрения искусства кулинарии. Ну, к этому я чуть-чуть позже перейду. А сейчас я хотела... Да. Наташенька, пока люди присоединяются, расскажи, вот важно, да, мне очень важно, чтобы ты рассказала о том, что ты танцовщица, что чем ты... Да, да, да. Вот прежде чем мы перейдем к имиджевой психологии, расскажи несколько слов о себе, потому что, ты знаешь, вот для меня это было важно, когда я... На секунду. Для меня это было очень важно. Алло, алло. Да, конечно, конечно. Я обязательно сейчас к этому и перехожу. Да, сейчас очень видно, все хорошо слышно. Надеюсь, что меня также. Немножко, чтобы осветить этот момент, во-первых, я представлюсь по этикету. Меня зовут Бережнова Наталья. Я профессиональная танцовщица, причем рабочая танцовщица. Мы до сих пор с супругом выступаем, работаем как шоу-пара. Мы чемпионы России по аргентинскому танго. И вот именно выступаем как пара-шоу на больших площадках, на больших сценах. И благодаря своей профессии мы объездили весь мир, работали, ну, не знаю, на каких сценах, перечислять будет очень долго, такой долгий список, но я горжусь своей профессией, я люблю ее. Мы закончили университет, то есть по своей основной специальности я хореограф, балетмейстер, режиссер-постановщик, преподаватель спортивного бального танца. Так звучит, собственно говоря, моя профессия в дипломе. И именно из этой профессии, я сейчас к ней вернусь, потому что она такая основополагающая, но именно вот моя основная профессия явилась тем фундаментом, из которого, собственно говоря, и вышли остальные мои профессии, которыми я сейчас тоже владею и в которых тоже развиваюсь и работаю. Я эксперт по светскому деловому этикету и имидж-психолог, автор программы Brand New Woman для женщин, это развивающая, обучающая программа для женщин, и дресс-код для успеха, это касается делового этикета. И вот каждая из этих тем, она вот просто для меня дорога, прекрасна, но фундаментом именно является то, что я профессиональная танцовщица. Когда мне было 4 года, мама отвела меня в балетную студию. Если, может быть, кто-то... Здравствуйте, очень рада всех приветствовать. Если помнишь, тогда еще было такое время прекрасное, когда ходили по школам и записывали в кружки, да, в кружки прямо вот в тот кружок, там и в спортивную секцию туда. Вот. Ну и в том числе, значит, вот в балетную студию, в ДК, там в близлежащем приходили, вот приходите в балетную студию. Вот. И мама, значит, меня туда отдала. И вот эти вот беленькие носочки, вот эта вот юбочка, пошитая из занавески, не так уж много тогда было такого вот, чтобы можно было какие-то костюмы еще шить, вот из занавески, из тюлевой пошитая юбочка, гладкие волосы, прибранная причесочка, и вот эта установочка, вот и началась моя такая хореографическая карьера. То и есть я всю жизнь... фактически твой танцевальный опыт начался с балета. Да, да, да. И я всю жизнь хотела быть именно профессиональной балериной. А вот именно вот эта постановка корпуса, верх, идеальный верх для балета, когда вот осанка, она от природы просто дана. Я не могу так сидеть, я могу только так сидеть. Я вот.
Да, да. Это мое влияние распространяется абсолютно на всех людей. Вот. И я занималась в балетной студии довольно долго, и я хотела вот карьеру именно построить как профессиональная танцовщица, балерина. Но как-то вот так Бог распорядился, что верх он мне для балета дал идеальный, а подъема в стопе нет. Когда нет хорошего подъема, то танцовщице очень тяжело работать на пуантах, танцевать на пуантах. То есть стопа, она, да, она не выдерживает такую нагрузку. А какой балет без пуантов, да, это, ну вот. Поэтому красивый подъем достался моей дочери, у нее великолепный подъем. Вот, поэтому у меня нет подъема, и карьера, вот она бы просто не пошла, как говорится, дальше. А так как я человек амбициозный, мне нужно все время, ну, если уж быть, как говорится, то первым лебедем в первом ряду, а не где-то там 37-м лебедем в балете «Лебединое озеро». Вот, поэтому я ушла в бальные танцы, и, собственно говоря, там подъем не так уж сильно был ну, актуален, важен. Да, именно в бальных танцах вот, ну, сделала себе карьеру. И в какой-то период времени мы работали в Греции, поехали в Грецию, работали в Салониках, в театре. И именно в Греции в мой день рождения, это было уже больше 20 лет назад, мы познакомились с аргентинским танго. Мы тогда уже танцевали в бальных танцах по профессионалам, ездили по конкурсам, гран-при по всем странам, участвовали в конкурсах и всегда входили в финал. То есть, ну, мы действительно этим занимались очень серьезно с супругом. Супруг мой партнер, и мы с ним этим вместе занимались. И вот в мой день рождения, когда мы были в Греции, мы из Салоников поехали в Афины. Это довольно интересная такая история, как жизнь иногда закручивает и приводит нас к чему-то, что потом является вот такой точкой, как говорится, этой рэперной точкой, после которой мы идем совершенно по другому пути, хотя мы даже это не замысливали. И мы поехали в Афины к своим друзьям, тоже профессиональным танцорам, просто погулять, побыть вместе. Вот. И когда мы приехали, Юля, наша приятельница, она как раз давала частное занятие по аргентинскому танго. А мы бальное танго танцевали, все, ну, все как положено, там пятерку там танцев, стандартная европейская программа. Вот, и она давала частный урок греку, пожилому мужчине, такому лет 65. Знаешь, такой вот красавец грек, вот эта грива волос, вот такая вот стать, вот эта южная, да, вот эта южная стать. И вот она показывала движение из аргентинского танго. И вот знаешь, вот такое вот выражение «любовь с первого взгляда». Вот она говорит, ну подождите немножко, сейчас, говорит, 20 минут у нас закончится, и урок, и мы уже пойдем гулять по городу. И вот когда закончился этот урок, мы просто взяли ее, как говорится, за душу, сказали: Юля, пожалуйста, что мы слышим знакомая музыка, музыка танго, но она не, ну, как бы не характерная для бальных танцев. В общем, Юлю в ближайшие 6 часов до нашего поезда, который отправлялся в Салоники, мы истерзали по полной программе и говорим: пожалуйста, покажи нам хоть несколько движений. Вот. И вот эти несколько движений, которые она нам показала, мы там на ходу учили, еще не было ни телефоном, чтобы это, в общем, мы на ходу, там Саша, мне супруг записывал. Мы сели в поезд, а поезд, он через всю, значит, Грецию идет, из Афин в Салоники, всю ночь, и мы тренировались в тамбуре, потому что ехали какие-то футбольные болельщики, вот, и они там орали и веселились, за какую-то команду был страшный гомон, вот, и мы выходили в тамбур, чтобы запомнить эти движения, мы тренировались в тамбуре. Вот так началась наша карьера в аргентинском танго, мы потом вернулись в Санкт-Петербург, стали искать, кто же этим занимается, было 2 человека в Санкт-Петербурге, которые занимались танго на тот момент, вообще что-то слышали о нем, вот, и одна женщина в Москве. И вот получил... Открыватель, да? Да. Мы такие первые, как говорится, первооткрыватели, и потом стали много преподавать. Спасибо большое за сердечки, девочки. Потом стали преподавать, ездить по городам и странам. И вот с гордостью могу сказать, и в Киеве мы были несколько раз, преподавали, мастер-классы давали, и в Днепропетровске, как говорится, вот просто подняли Днепропетровск, вот привезли туда танго, и люди там стали танго танцевать. Вот такая вот карьера. Потом мы стали создавать шоу-номера, потому что оба очень энергичные, и просто преподавание, и как социальный танец танго, ну, немножко для нас был бы скучен.
Вот, а именно вот шоу на сцене, да, шоу, это очень серьезно, это очень серьезная подача, это самопрезентация каждый раз, когда ты выходишь на большую сцену. Сцены разные бывают, бывает маленькая, а бывает в БКЗ, да, где там несколько тысяч человек народу сидит, или Дом музыки в Москве, огромные залы, поэтому вот это умение себя преподнести на публику, оно и явилось вот этим зерном, которое привело меня к имидж-психологии. Потому что когда мы создавали какой-то номер хореографический, я тогда еще не учившись имидж-психологии, уловила, что от характера музыки мы подбираем движения, чтобы они синхронизировались с музыкой. Да? Мы выражаем свои эмоции, мы рисуем некую историю, чтобы она была правдоподобна. Вот если, допустим, музыка будет четкая, такая жгучая, ритмичная, да, вот, а мы будем еле-еле ходить и плавать, то это будет, ну, рапорта не получится. Да. Но также вот это вот понимание, что и в своих костюмах, в том, как мы выглядим, какая прическа у меня, какой цвет моего платья, это тоже очень важно. И вот тогда я еще далеко-далеко 20 лет назад, да, я стала задумываться о том, что вот эта картинка, когда мы только выходим на сцену, да, только выходим на сцену, мы еще не сделали и там каких-то движений, но мы уже работаем на публику, и люди в первую очередь, они видят вот эту картинку. Как я, насколько я соответствую тому, как я двигаюсь, да, как я себя презентую. Уже с этого начинается наше выступление. И поэтому вот в нашем обиходе сейчас, наверное, 16 постановочных шоу-номеров в стиле аргентинского танго, потому что оно многогранно, и музыка разная, очень разная, разные номера. Ровно столько у меня висит платье. Под каждый номер у меня свое платье, а то и одно запасное. И если мы едем на гастроли, то это вот такой вот огромный чемодан, в котором вот все мои туалеты помещаются. Но это работает беспроигрышно, потому что это всегда соответствует ожиданиям публики. Каждый номер соответствует ожиданиям публики. Музыка начинает звучать, и люди уже как-то внутренне настраиваются на этот характер. И когда я выхожу, и мой супруг выходит, он тоже там по костюмам, у него отдельный гардероб танцевальных костюмов, вот, люди настраиваются. И когда у них вот ожидания совпадают, the best. Это уже такое, да, знаешь, это уже 80% доверия, что тебя как бы публика принимает. Вот, поэтому вот из этого, и потом мне захотелось побольше об этом узнать, вот просто о стилистике, как же создавать себе образ, создавать имидж. И, как говорится, вот когда желание внутри появляется, то Вселенная тебя всегда идет навстречу. Всегда идет навстречу. И да, получилось так, что случайно я встретила знакомого, директор Владимирского пассажа у нас в Санкт-Петербурге. Разговорились на эту тему. Наташенька, как связь? Немножко картинка зависла. Это знакомая говорит... Немножко пропадает. Знаешь, знакомая дружна с директором одного имидж-агентства, как раз у них начинается очередной курс. Хочешь пойти поучиться? И я пошла учиться имидж-психологии. Тогда еще просто стилистики. И столько меня это увлекло, это, честно, вообще просто создавать образы, подбирать образы, придумывать идею образа. Я смотрю, картинка зависает. Периодически зависает. Как сейчас? Я слышу. Ну, сейчас есть, Наташа, я вижу. Да, нормально, все же хорошо. Да, сейчас слышу, да. Нет, сейчас не слышу. Наташа. Раз. Я просто молчала. Раз. Сейчас хорошо? Ну, слышу, да, сейчас слышу. Да, и я тоже слышу тебя, все в порядке. Да, ну ничего,
Давай. Да, сейчас просто вечер, наверное, много людей, может быть, вышли в интернет. Возможно, да. Ну ничего, я думаю, что нам поддастся та программа, над которой мы так работаем. Мы обязательно Да, сделаем еще в зуме и покажем все твои образы. Я очень хочу это сделать, да, чтобы да, вот конечно. на словах, вот все, что ты рассказала, чтобы мы увидели это не то, чтобы мы услышали не только на словах, но и увидели, да, чтобы вот это Да, да. которое ты только что рассказывала, да, чтобы это впечатление каждый мог прочувствовать еще и через, скажем, наш визуальный канал. Конечно, это просто сегодня, может быть, такой первый входной, как говорит, генеральная репетиция. Да. Генеральная репетиция, она всегда бывает перед любым выступлением. Вот. Ну и вот так вот я пошла заниматься именно стилистикой, и в стилистике меня, знаешь, что увлекло больше всего? Идея придумывания образов, да, это безумно интересно. Я оттуда вынесла очень одну важную фразу, прямо всем девушкам сейчас говорю, возможно, для кого-то это явится инсайтом. Нет плохо одетых людей. Нет, есть люди, одетые без идеи образа. Когда есть идея образа, когда женщина, ну, у нас в основном женская аудитория, поэтому я больше для женщин буду обращаться, когда женщина может четко и спокойно ответить на вопрос, кто я сейчас, вот сейчас я кто, да, и это подтвердить, да, подтвердить своим внешним обликом, тогда это срабатывает великолепно. А когда женщина не может ответить на этот вопрос, то тогда получается вот не знаю кто, не знаю как звать, и вообще непонятно что. Именно вот эта вот фраза, что нет плохо одетых людей, есть люди, одетые без идеи образа. И я немножко чуть позже спущусь, по ходу дела объясню, как это делать и что выводить на первый план, чтобы девочки понимали и могли использовать это в своей жизни. Не просто чтобы информация, а уже полезная практика. Вот. И я увлеклась очень цветом. Ты знаешь, вот цветология – это отдельная история. Это отдельно. Да. Знаешь про цвет. Да, цвет влияет просто, ну, это потрясающе, да, можно быть совершенно в простом платье, но если вот цвет правильно подобран, правильно под ситуацию, это всегда очень выигрышно, очень выигрышно. И я училась у очень интересных преподавателей, очень замечательных, ездила в Ригу учиться у Константина Богомолова, именно цвету, вот цветотеологии, то есть я настолько вот прониклась этой темой, просто цвет – это все мое. И даже придумала отдельный проект «Пусть ваша весна будет яркой», ну, можно и «Пусть ваше лето будет ярким», «Его Величество цвет». По этому поводу тоже можем провести такой эфир, потому что, ну, по цвету можно говорить, ну, бесконечно. И там очень много секретов, да, очень много секретов скрыто. Вот, и когда я вот поизучала стилистику, я поняла, что просто платье, просто одежда, это, как говорится, ни о чем. Можно, сейчас скажу такую фразу, сейчас. Можно и зайца научить играть на барабане, но это не говорит о том, что он станет композитором, да? Да, вот поэтому можно женщину повести в магазин, там, подобрать образ какой-то, одежду новую купить. Но если человек не понимает, зачем это, вот какую внутреннюю потребность он отыгрывает сейчас этим платьем или там этим пальто, или этим плащом, любую одежду взял, он не будет это носить, или ему будет очень тяжело это делать. Всегда нужно понять ответ на вопрос «Зачем?». Зачем? Что я хочу сейчас? Да, что женщина хочет в данный момент в своей жизни? И вот здесь я сразу, поэтому психология была неизбежна. В психологию я пришла именно через имидж. Когда нет вот этой психологической поддержки, нет объяснения, совершенно верно. Нет вот этой психологической основы и фундамента, зачем это нужно сделать. И я, допустим, как имидж-психолог, как человек, который берется за это, не могу женщине объяснить, почему именно вот это, а не это. Почему вот так, а не вот так. Тогда не будет толку. В первую очередь человек должен понять, зачем вот это все происходит. И у каждого из нас... Да, вот очень часто бывает, да, что человек покупает, ну, у меня такое бывало, я вот смотрю, да, мне нравится безумно платье, в тот момент я его покупаю, потом я прихожу домой, оно у меня висит, и я его не одеваю, да,
момент, Да. вот знаешь, вот какой-то порыв такой был, вот хочу, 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 да, вот это же какой-то внутренний моя потребность, действительно, это все, о чем ты только Да, да. говоришь, была моя внутренняя потребность моего там ребенка или моей какой-то идентичности женской, да, что вот я это хочу, а потом я не знаю, как это применить, да, действительно, это правда, Анатольечка, все, что ты говоришь, вот я это прям прочувствовала. Многие женщины про это говорят, что вот такие вот вещи, эмоциональная покупка, да? Да. Покупка, которая вот закрывает какую-то эмоцию. И я всегда такой пример привожу, когда вот много таких эмоциональных покупок, то женщина, сейчас еще пример живой приведу, женщина открывает шкаф утром, допустим, да, а там висят вот эти вот платья, юбки, кофты, которые, вот они, как говорится, ни разу не надеваны. Да. И они для примера говорят, там, Люся, ну зачем ты нас купила, если ты нас не носишь? Ну, Люся, ну зачем ты это сделала? Вот, потребности разные бывают. Вот сейчас у меня в работе клиентка, в работе прекрасная девушка, замечательная. Вот она не может никак удовлетворить потребность любви, вот недолюбленность это в детстве, и она просто шкафы забивает одеждой. То есть я когда, она попросила меня подобрать образы, разобрать там с ней вот ее одежду, да, вот составить образы на работу, чтобы ходить. И ты знаешь, я когда пришла к ней домой, и увидела это огромное количество вещей, я никогда столько не видела. То есть это просто шкафы забиты одеждой. Половина носится, половина не носится, все разношерстное. Вот такая вот потребность просто дать себе любовь через покупку одежды. Одежда всегда отображает нас. Наше внутреннее состояние всегда отображает наше настроение. Это вот, ну, избитая такая фраза, это наша визитная карточка. Это всегда так, всегда. Вот то, что у нас внутри, мы на себя так и надеваем. Да? Вот мы просто вот внутреннее состояние отображаем через одежду. Поэтому, конечно... Она, знаешь, да, поделюсь, она, возможно, закрывает вот эту вот нереализованную потребность, она таким образом позитивные эмоции, да, как бы. Да, конечно, да. Она закрывает, ну, скажем так, условно их закрывает, но внутреннюю проблему не решает. Ну, не решает. Так же, как связано с едой. То есть, почему люди начинают много есть, да? Если мы будем сравнивать с кулинарией, да, почему люди начинают много есть? Потому что тоже вот они закрывают какую-то потребность через еду. Они хотят получить вкусную эмоцию, любовь, да, любовь к себе. Вот, поэтому, и даже вот сейчас мы с ней поработали, расчистили шкаф, убрали все. Проходит, и вот если не давать вот эту психологическую поддержку, я даже для нее специальный квест придумала, вот, ну, вот как бы возьмем эту клиентку, специальный квест именно вот такую психологическую поддержку. Опять тут же проходит неделя, она начинает шкаф забивать новыми вещами. То есть пока вот человек не поймет, зачем, что, какую решает она проблему, что она хочет в данный момент для себя решить, все равно эта ситуация будет повторяться. Поэтому имидж-психология – это не просто про то, чтобы купить какую-то новую одежду или там заменить старую, или придумать какой-то образ. Это в первую очередь идея, что вот найти этот ключик, найти эту потребность, а что человек сейчас выводит на первый план, что он хочет на первый план вывести в своей жизни. И здесь тоже такой вот лайфхак. Всего 4 мотива у каждого из нас бывают 4 мотива в жизни. Они в течение дня могут повторяться, все выходить. Но в какой-то период жизни один из мотивов выходит на первый план, берет, как говорится, вот это красное знамя и начинает нас по жизни вести. Они простые. Это красота. Когда, допустим, женщина говорит, я хочу быть красивой, все, вот я много работала, я там такую карьеру себе сделала, я устала там быть бизнес-леди, я устала быть хозяйкой дома, за детей, я хочу быть красивой, вернуться вот в это состояние, что я красавица, что я молода, что я прекрасна. Ой, огонь вообще просто шикарно. Вот, то есть это потребность в красоте, потом потребность в комфорте. Когда человеку просто хочется вот, ну, ощутить состояние комфорта и спокойствия, и он это выводит на первый план. Очень интересный момент, характерный для многих людей, но сейчас, в данное время, но они не задумываются об этом, это подтвердить свой социальный статус. Социальный статус, кто я, на какой социальной лестнице я сейчас нахожусь.
Ну и четвертый момент – это индивидуальность, когда человек хочет вот показать, я не такой, как все, я особенный. Я особенная, я хочу это подчеркнуть. Я столько много в жизни уже, какой-то у меня опыт есть за спиной, или нет этого опыта, я хочу его изучить. Я особенная, я ни на кого не похожа. Это может быть и как возвышение над людьми, и как протест, да, и как протест то же самое. Вот, поэтому какой-то, когда вот этот мотив ты видишь в человеке, а что сейчас вот на первый план-то вышло, да, если красота, то это одни инструменты, которые могут это решить. Вот. Если это социальный статус, здесь вообще нужно, это уже вот бренд, да, личный бренд. Почему у многих не срабатывают именно какие-то моменты реализации в карьере, в своем развитии именно в карьерной лестнице, потому что люди об этом не думают. Они думают о профессиональных навыках, это да, но есть также еще одна формула, которая подтверждает, вижу знакомый, Карпунина Валентина, приветствую, очень рада присутствию, Вальчика, очень рада. Вот, есть определенная формула, и как нас считывают другие люди. Хотим мы в это верить, не хотим мы в это верить, но эта формула существует, ее тоже нужно обязательно знать. И тоже я вот расскажу. Добрый вечер, только с работы пришла. Очень приятно, что вы присоединились, нашли время присоединиться к нашему прекрасному женскому душевному разговору у камина. Вот, так вот, вот эта формула, по которой нас считывают другие люди. Первый раз видят нас или несколько раз видят, неважно, она всегда срабатывает. Первое – это всегда картинка. Вот мы увидели человека, и мы видим картинку, во что человек одет, как он одет, причесан, прическа, макияж, во что одет. Первое, всегда, это наша картинка. Второй момент – это наше состояние, да, в каком мы спокойны, или мы, например, взвинчены, или еще что-то с нами происходит. Состояние, вот в нашей степени уверенности в себе, теплые мы или холодные, расположены к общению, или наоборот, считывается. Третий параметр – это невербальное общение, это жесты, манера поведения, осанка, походка, все это вот невербальный язык. Еще мы ничего не сказали, но вот другой человек нас уже считывает по этим моментам. Четвертый момент – это тембр нашего голоса, как мы говорим, наш голос для восприятия другого человека. Ну и пятый только уже, что мы говорим. Что мы говорим? Вот. И когда человек вот эту формулу знает, понимает и применяет в своей жизни, то уже более качественно начинает относиться к тому, как он себя выражает, вот, как он проявляет себя через свою одежду в первую очередь. Вот, потому что эта формула, она работает всегда, хотим, еще раз повторюсь, хотим мы этого или не хотим. Да, и, Натулечка, пропадал эфир, и я буквально 2 слова, да, еще только помню твои слова, что мы воспринимаем информацию через визуальный контент, да, Да. Аудиальный, то, как ты сказала, да, что говорит, да, общий, да, вот этот невербальный, да, то есть ты ощущаешь человека, как он ходит, как он двигается, ничего не говорит, и внешность его уже, да, ты как бы его оценил первично, да, и вот этот невербальный. Потом у меня еще я обращаю внимание, да, на какую энергию несет человек. Это тоже ведь чувство. Да, конечно. Это второй пункт, да. После картинки второй пункт – это энергетика человека. Да, это... Энергичный человек, он открыт или он закрыт, как теплый или холодный, да, вот какую энергию несет. И это сразу воспринимается. Питательную, да, он же тоже может и агрессию давать, да, может. Конечно, да. Мы тоже чувствуем, это тоже очень важно. И только у меня тоже на последнем плане это уже о чем говорит? Качество, да, контента, качество. Да. Фича, а все остальное, но это только на последнем плане, а все остальное, это вот тоже очень важно, я с тобой полностью в этом согласна, разделяю, поддерживаю, даже видео
Вот совсем недавно у Александра Олешко записывала именно на эту тему, и практически наши взгляды на эти вещи полностью совпали. Как здорово. Да. А знаешь почему, Наташечка, почему так вот по этой формуле, да, даже до того момента, как мы что-то скажем, уже человек, вот это впечатление о нас создал, потому что сразу свой или чужой? Ага. Мы же свой или чужой человек, потому что когда мы соответствуем ожиданиям других людей, нас воспринимают как своего. Человек из моего племени, да, это свой человек, все, да, это свой человек. А если не соответствует нашим ожиданиям, да, все, да, это чужой человек, мы его сразу на полочку, вот на своем таком генетическом уровне внутреннем, мы его ставим на полочку, это чужак, а он опасен, и поэтому мы некую дистанцию сразу начинаем выдерживать. И когда вот люди, не понимая вот этой формулы, допустим, приходят устраиваться на работу, и мужчина говорит, ну, вот такой пример более очень показательный, и мужчина говорит, я не люблю галстуки носить, вот, ну, душат они меня, просто не могу. Ну, милый мой, если ты идешь в какую-то устраиваться компанию, где дресс-код принято носить галстуки, то тебе придется это сделать, да, и вот здесь вот эта вот разница между имиджем и стилем. Имидж – это всегда ответ на вопрос, зачем я это делаю, зачем я это надеваю. А еще важно, да, когда человек говорит эту фразу, а напротив сидит там босс или сотрудник, который в галстуке, понимаешь? Да. И тоже, как бы не думая, говорим эти вещи, не обращая внимания на то, даже как одет собеседника. Это ведь тоже очень важно, да? Ну, вот очень, да, очень. Вот умение смотреть, считывать, да. Человека, а напротив сидит человек в галстуке и слушает его. Ну, как да. Я помню, что такой интересный показательный пример. Я много проводила и сейчас провожу, надеюсь, офлайн опять буду делать, но сейчас вот онлайн. В отелях у нас в Санкт-Петербурге проводила для топ-состава именно мастер-классы, обучающие тренинги на тему имиджа, на тему самопрезентации для работников отеля. Внешний вид сотрудников отеля – это визитная карточка отеля. И помню, что один из мастер-классов было, сидит много людей, и сидит директор отеля, управляющий директор, вот такой вот управляющий, да, мужчина в возрасте уже с таким опытом за спиной, прекраснейший человек, прекраснейший руководитель. Вот, и я провела такой эксперимент. То есть я вот рассказывала, и вот для примера, как у нас даже мелкие какие-то детали, они вот смена одной мелкой детали может повлиять на наше восприятие вообще других людей. И у меня были такие маленькие жемчужные серьги, вот, и я эксперимент провожу. Я снимаю одну маленькую эту жемчужную сережку, деловую, то есть у меня был деловой образ, я же презентатор, в роли презентатора была ведущая, коуча, да, тренера, и беру такую красивую, в которых я выступаю, такая длинная, с камнями Сваровски, очень красивая серьга, и вдеваю. И я помню его реакцию, он так: Наташа, ну что же вы сделали? Вы все испортили, да, вот. Я говорю, вы знаете, я не испортила, я просто показала вот всем, кто сидел, всем присутствующим вот эту разницу, да, когда я в деловом образе, то все детали, они должны быть по делу, а когда я только одну маленькую деталь поменяла, уже и мое восприятие меня, оно тоже поменялось, да. Поэтому есть хорошая фраза, я всегда своим клиенткам говорю: идешь по делу, одевайся по делу. Идешь гулять, одевайся как гулять. Всегда помни, какой у тебя сейчас мотив. Красота. Да, когда мы там, допустим, общаемся с мужем, или мы вместе завтракаем, или у нас там романтический вечер, куда-то мы идем, и я хочу быть красивой женщиной. Да, у меня на первый план выходит вот этот мотив, красота, я хочу быть красивой. Послушай, ты в жизни же тоже это все применяешь, да, в своей жизни? Конечно, конечно. У меня уже настолько на автомате, Наташа, знаешь, уже просто на автомате. Первый вопрос я всегда задаю: куда я иду? Куда я иду, какова моя цель? И я девочкам своим всегда даю такую формулу. Я, роль, которую я сейчас играю, буду играть, и ситуация. Роль, ситуация, между ними должна быть стыковка. Вот когда есть стыковка между той ролью, которую я сейчас играю, и ситуацией,
Все прекрасно, да, все прекрасно. Поэтому вот эта маленькая формула: я, роль, ситуация. Я сейчас в какой роли буду? Мы же разные роли играем каждый день, да? Вот сейчас я в роли, допустим, спикера. Было бы смешно, даже несмотря на жару, было бы нелепо, если бы я сидела тут в пляжной какой-нибудь футболке с каким-нибудь там Микки Маусом. Ну, я их по жизни не ношу вообще, в частности, вот, или там в каком-то сарафане пляжном, сказала бы: девочки, знаете, вот, ну так жарко, вот, вы уж простите, но я вам сейчас вот про стиль и имидж расскажу, вот, то я тут в таком неглиже, да, побуду неглиже, потому что очень жарко. Или, допустим, куда-то там на пикник, я бы пришла в туфлях на каблуках, хотя однажды мы были в такой ситуации, да, приехали на пикник, и еще приехали одни гости, и женщина так была разодета, вот просто, как говорится, в пух и перья, и в туфлях на каблуках по траве, это было, ну, как-то нелепо, совершенно нелепо. То есть первая — это ситуация, куда я иду, какова моя цель, что я хочу получить по итогу, да, что я хочу получить. Я всегда женщинам говорю: будьте вот по-женски, как говорится, не то что эгоистичны, а, господи, вылетело это слово, сейчас вспомню, скажу. Ну, вот всегда думайте для себя, да, вот ну, какую вы выгоду получите. Вот, ну, мы же все женщины, мы за то, вот, чтобы, ну, все-таки какую-то выгоду получать от жизни. Так, ну, подумайте, ну, куда я иду, что я надену, что наиболее характерно будет подходить под эту ситуацию. И все это тогда легко будет. Кто я сейчас, какую роль играю, что я хочу получить по итогу. Все. Наташенька, еще скажу, да, и, наверное, это тоже важно для всех будет, что мы за день можем менять несколько ролей. Да? Конечно, да, конечно, конечно. Это нормально, если мы, наверное, будем и одежду менять в соответствии с этими ролями, да, потому что... Конечно, да. Да, естественно, когда ты пришел с работы в деловой одежде, и в этой же одежде деловой пошел на пляж, да, к примеру. Ну да, смешно. Да, ну как бы в ресторан, если это деловой ужин, можно пойти в деловой одежде, но если все же это романтический ужин, то, наверное, было бы логичнее сменить этот образ. И, наверное, если мы меняем эти образы за день по нескольку раз, то это не про то, что ты там какой-то такой ветреный, да, или ты там, говорят, да, меняет одежду, как что, вот есть такая поговорка. Как перчатки. Да. Так это совсем не о том, это не про то, что плохо, да, Да, это да. про что это, расскажи, поделись. Это про то, что женщина слышит себя, свой образ, свою роль на данный момент, понимает, да, и применяет это в жизни. Да, ну, давай зайдем, вот это очень такой важный вопрос, для многих важный вопрос. Давай зайдем с точки зрения кулинарии. Да, отлично. Да, вот, кулинария. Мы же все женщины, да, мы все готовим там, да. У всех разные стартовые возможности, у кого-то большая, огромная кухня, там много-много кастрюлей, всего и посуды, у кого-то совсем крошечная кухонька, это не важно, да, у кого-то такой набор продуктов, у других там маленький совсем набор продуктов, но в итоге, когда каждая женщина готовит, мы хотим, чтобы было вкусно. Да. Да, мы хотим, чтобы было вкусно. Вот так же и себя мы создаем. Когда мы садимся завтракать, начинается день, мы садимся завтракать. Мы же не наставляем там жареные куры, картошка фри, там борщ или суп, или какие-то там рагу овощные или еще что-то. Ну, что-то маленькое, такое аккуратненько, там вареное яичко или каша геркулес, там чашечка кофе, какой-то круассан, кто что привык. Да? Мы делаем маленькое блюдо, это роль вот такая. И есть в нашей жизни роли, когда мы очень спокойно и очень, ну, как бы просто себя презентуем, да, вот такая вот роль. Допустим, когда мы находимся дома, ну, не нужно разодеваться там, достаточно, чтобы этот образ был вкусный и приятный для тебя самой. Посмотрела в зеркало, ну, приятно, там какое-то домашнее приятное платье, убрать все эти спортивные костюмы, там какие-то растянутые Микки Маусы, футболки, вот, всегда помнить о том, что я женщина, что бы я ни готовила, что бы я на себя ни надела, я женщина. Вот это вот поставить на первый план. Вот Бог создал меня женщиной в каждый момент. Знаешь, мне еще что нравится? Пословица, по которой я прямо живу, это мой девиз. Вот одевайся так, даже дома, если Господь постучится в твою дверь, вот невзначай, пришел Господь, постучался в твою дверь, ты открыла, и Он сказал: Боже, ну как же я рад, я создал тебя женщиной, и ты выглядишь как женщина. Боже. Вот невзначай, да.
Красиво, правда? Вот невзначай Господь постучался. Да, да, да. Но сейчас вот девочки, которые у нас в гостях, тоже с нами присутствуют, девушки, пожалуйста, вот напишите, кто может сказать на 100%, вот десяточку поставьте, что если Господь постучится в вашу дверь, вот так, тук-тук-тук, а вот невзначай, и вы откроете двери, насколько Господь будет вами доволен как женщиной. Он скажет, ну вот, я рад, я привел тебя на эту землю, женщиной, создал тебя, и ты играешь эту роль, что бы ты ни делала, что бы ты ни делала. Я помню, когда девочек учу на походке, у меня есть такой проект «Походка королевы», и я помню, что одна клиентка мне задала вопрос, а что, Наташа, теперь и в булочную нужно так ходить красиво? Я говорю, да, и в булочную, тоже, и туда тоже, потому что семерочка, пальчика нужно дотянуть до десятки обязательно, до десяточки. Вот Господь постучался и обрадовался, посмотрел, сказал, ой, я восхищен, дочь моя, я восхищен тобой. А вот на самом деле это все не трудно, это все просто. И мы движемся дальше, да, допустим, пятерочка. Ну, видите, вот нужно чуть-чуть все-таки подтягивать это. Какие бы условия не были, разные бывают в жизни у нас условия, состояния бывают разные, там переезд, или какая-то ситуация сложная, или какие-то финансовые трудности. Но это не про это не отговорки, да? Когда мы внутри себя говорим себе, я женщина, я люблю себя, я настолько себя люблю, я настолько себя уважаю, поэтому что бы ни происходило в жизни, я все равно буду красиво выглядеть. Я уже вот из эфира в эфир говорю, девочки, прежде чем что-то начать в своей жизни, да даже что-то вот серьезное подумать, начать, станьте красивой. Ну вот просто подойдите к зеркалу, посмотрите, красивая вы. Если что-то вот не устраивает, подкрасьте глазки, накрасьте губки, ну, сделайте какую-то прическу, платьице, ну вот чтобы вы сами себе нравились. Тогда любое дело будет гораздо лучше делаться. И результат, это уже научно доказанный факт, что когда женщина сама себе нравится, когда она в хорошем настроении, результат любой работы гораздо лучше. Выше, да. Да. Даже цветы лучше растут, принимаются. Вот твои прекрасные розы, фото, которые ты присылала, вот цветовод, тоже цветы любишь, вот даже розы распускаются, даже пахнут по-другому розы, когда женщина тоже вот цветет, как цветет. Вот. Поэтому имидж – это про это. Да, это важно. Я им отдаю много любви, да, вот как ты говоришь, вот любите себя, то есть любое, ну, живое существо, цветы в том числе, да, они требуют этой любви и заботы. Я с ними разговариваю, я уделяю им внимание. И точно так, что ты говоришь, да, мы же уделяем не только другим, мы себе должны, себе любимым уделять это внимание, да, с заботой, с любовью, с красотой к себе относиться. И ты знаешь, вот у меня такой был к тебе вопрос, секрет твоей красоты, твоей молодости, да, вот поделись. Я понимаю, что ты уже очень много сказала, да, и на самом деле вот все твои секреты ты уже ими поделилась, но может быть что-то еще, знаешь, вот такой вот какой-то лайфхак, который бы был полезен для наших слушательниц, и плюс у нас уже немножко по времени, да, такое вот уже мы идем к завершению. Ну, я предлагаю еще, если есть тебе минут 10, мы можем поговорить? Да, конечно. Наташенька, время уже нас немножко... Секрет, да. Да, я слышу тебя хорошо, слышу хорошо, да, хорошо слышу. Меня. Секрет твоей красоты и твоей молодости. А подкрашивать глазки нужно каждый день, чтобы быть еще красивой или по настроению. Благодарю за ответ. Я предпочитаю делать легкий макияж каждое утро. Вот зубы почистила, даже если я никуда не иду, и я знаю, что я вообще целый день не выйду из дома. Вот у меня просто привычка чуть-чуть сделать легкий макияж. И я объясню почему. Потому что когда мы делаем легкий макияж, мы как будто бы немножко изменяемся, и это как защита для нас.
Макияж – это защита на самом деле, поэтому еще Коко Шанель говорила, что нужно быть очень смелой женщиной, храброй женщиной, чтобы выходить на улицу без макияжа. Это как как наша защита, мы как будто бы немножко другие, как будто другие. Вот, поэтому первое, я всегда делаю легкий макияж, потому что я даже для своих близких, для своего мужа, даже для своей кошки Маруси, я хочу быть красивой. Ну, вот понимаете, просто вот эта потребность в красоте, наверное, она дает вот эту молодость. И вот самый основной лайфхак... Для себя делаю даже это. Для себя. Я в первую очередь всегда делаю для себя. Я хочу сама себе нравиться. Да. Вот я смотрю на себя в зеркало, и я хочу себе нравиться. У меня одно время было в Петербурге, да даже сейчас осталось, мы уехали, а там на огромном зеркале написано, у меня в ванной огромное зеркало, огромнейшее, вот, и я губной помадой написала себе: люблю себя, ты самая прекрасная, самая замечательная, я тебя обожаю, я тебя люблю, Наташенька. И вот у меня вот такой вот был вот мой этот лайфхак. Самая красивая, самая прекрасная, я тебя просто обожаю. Губной помадой написала, и вот. Ну, и каждый раз, когда подходила... Написано так, да? Вот, губной помадой. И оно вот уже там въелось несколько лет, наверное, 7 я написала назад. Оно уже так, даже я когда зеркало мою, я аккуратненько обхожу вот эти вот. Написать можно... Да. Ярким написала. Фломастером, да. Я люблю себя. И знаешь, еще вот самый такой, наверное, главный секрет, когда-то, я не помню, от кого я его услышала, не помню, честное слово, это было давно. Женщина остается женщиной до тех пор, пока она хочет нравиться. Неважно, себе, мужчинам обязательно, когда она вот хочет нравиться, и когда вот эта вот потребность в том, чтобы нравиться, получать обратную связь от других людей, что я красивая, я женственная, я привлекательна, вот это быть привлекательной обязательно нравится, она остается женщиной. Как только женщина, вот у нее уходит эта потребность, все, как говорится, у нее уходит женственность. Потому что я знавала из женщин в 94 года, была такая ситуация в нашей жизни, история прекрасная, я тоже как-то рассказывала своим девушкам, что мы ехали в поезде и на гастроли из Петербурга в Москву и познакомились с Ниной Константиновной. Ей 94 года. И мой муж влюбился в нее с первого взгляда. Вот с первого взгляда, потому что это вот для меня эталон, вот остался до сих пор. Это было, наверное, лет 10 назад, эта история. Вот, и от нее я услышала эту фразу, после которой у меня просто инсайт, разрыв шаблонов. Она говорит, она одна ехала, у нее сын дирижер в Японии живет и приехал в Москву давать концерт. И она говорит, я еду к сыну на концерт. Ну вот я немножечко оплошала. Я буду в Москве 5 дней, а взяла всего лишь 4 платья. У меня разрыв шаблона случился, но она выглядела так, у нее научилась носить кольца. У нее была 94 года, причесочка, вот какое-то платьишко, вот это что-то. И когда она нам всю дорогу рассказывала про себя, она всю блокаду прошла, как актриса, из Петербурга не выезжала, в Ленинграде всю блокаду провела, как актриса на фронт ездила, выступала. Вот. И она нам читала стихи Есенина, Мандельштама, свои собственные стихи своего отца. То есть она настолько вот интересный, разносторонний человек и женщина великолепная. И еще при царе, как говорится, она родилась в 94 года. И когда она вышла из купе прогуляться с зонтиком, весь вагон просто вывалился все в свои вот двери, посмотреть, как она идет. Вот это шла королева, да, 94 года. Она шла так, себя несла, что, я говорю, вот мой муж влюбился. Он говорит, Наташа, я влюбился в эту женщину. Вот, поэтому неважно, сколько тебе лет, там, в каких условиях ты проживаешь, как и что происходит. Вот это желание нравиться себе, в первую очередь, и нести в мир красоту, мы призваны нести красоту в этот мир. Мы для этого пришли. Мы не пришли там покорять какие-то вершины, как женщины, да? Это уже, как говорится, как бонус у нас идет. Мы не пришли покорять вершины, не пришли там за мужчин решать мужские какие-то их задачи. Наша задача нести красоту в мир. Тогда мужчинам с нами легче. Они подпитываются этим.
Вот это самое наше большое благо, нести красоту. Это самый большой секрет нравиться себе. Когда нравишься себе, ты нравишься другим, другого варианта нет. А вот а твое мнение какое? В чем секрет твоей красоты, Наташенька? Наташенька, я полностью согласна, да, и я тоже говорила, что для меня тоже важно, да, нравиться себе прежде всего, вот, но я соглашусь относительно того, что женщина пришла, ну, у меня еще, знаешь, вот не только для красоты, но и для любви, да, то есть мужчина... Ну, это нераздельно. Да, мужчина для того, чтобы знать и уметь и достигать, а женщина для красоты, для любви и для творчества. Вот это. Да, согласна, это согласна. Вот какие-то такие три основные составляющие. Безусловно, сейчас в нашем мире оно все поменялось, все как бы, безусловно, я понимаю, что даже ты вот, да, с той красотой, с тем, что ты несешь в мир, но при этом ты тоже достигаешь каких-то успехов, да, но это уже... Конечно, конечно, очень даже больших. Это как следствие, это как вторичный такой, да, как бы побочный результат, скажем так. Да, да, да. Но основное вот для меня тоже вот эти три важные составляющие. Любовь, красота и творчество. Да. Да. Творчество. Но если мы вот вернемся к тому, с чего начали, что каждая женщина – это как вкусное блюдо, да, когда… Вау, посмотри, какой… Ой, как разгорелся! Как разгорелся огонь прямо в конце. Пока. Ой, душевно, Послушай, очень. Своей энергии его раскачали даже, я могу сказать. Да? Творчество. Еле свечи, а сейчас, представляешь, мы... Вот так. Да, в пространстве, вот этот посыл, вот эту энергию, вот это взаимодействие, и загорелся огонь. Да, Прям прекрасно. анализировали эту ситуацию, представляешь, вот как? Но на самом деле вот так же женщина вдохновляет мужчину, да? Ой, это уже отдельная тема. Предлагаю в следующем уже эфире этого коснуться. А я хочу просто завершить уже с того, с чего начали, что когда мы создаем себя, мы себя одеваем, мы себя настраиваем, мы себя проявляем в этом мире. Это творчество, так же, как и любое блюдо, которое мы готовим, чтобы угощать свою семью, для себя. Мы проявляем творчество. Вот. И чем больше творчества, интереса к этому, тем оно вкуснее. Поэтому вот мой такой призыв для всех женщин: будьте вкусными, всегда подавайте себя как самое изысканное и вкусное блюдо. Будьте вот шеф-поварами своей жизни. Не просто там повар где-то в кафе или там в какой-то столовке, да, это тоже хорошо, это тоже нормально, а вот будьте шеф-поваром, когда вот изысканность, новый рецепт, что-то такое интересное придумать, а если это вот так вот, а если вот так вот, а как я буду, если вот так вот, и в этом такое творчество, которое передается на другие ипостаси нашей жизни, и на рабочие в том числе. Я говорю, даже можно о ядерной физике говорить, и при этом быть женственной, красивой, достигать высот, выступать на уровне президента, общаться, как говорится, с президентами других стран и еже с ними, но при этом оставаться красивой женщиной. И это открывает очень много дверей. Очень красота открывает огромное количество дверей. Огромное. Наташенька, я тебе очень благодарна за этот, ну, совершенно потрясающий эфир, за твою харизму, за твою женственность, за то, как ты это вкусненько, вкусно-привкусно преподносишь, да, за ту актуализацию, которая произошла сейчас в пространстве. Я с радостью буду продолжать наши встречи, да, я приглашаю всех, у нас еще будет эфир в Зуме, может быть, на следующей недельке мы это все... Да. Я с радостью покажу те образы, которые ты создаешь, да, и потому что это, я считаю, тоже это очень важно, увидеть это и визуализировать это через наш зрительный канал, да, то есть важно, как мы тебя слушали, ты так вкусно, красиво это рассказывала, но еще важно это увидеть, прочувствовать. Конечно. Буквально. Вот, и я тогда уже, когда будет у нас презентация, уже больше коснусь темы такой имиджевых канонов, и это будет, ну, как говорится, одно будет подтверждать другое.
Да. Очень здорово, спасибо за прекрасный эфир. Спасибо вам, дорогие девушки, что вы тоже были. И так прям вот чувствовалась энергетика девушек, что они прям рядышком с нами, как-то вот в нашей теме.